Мы стоим недалеко от финиша второго спецучастка. Гонщики еще не финишировали, а мы, кажется, уже приехали. В бачке кипит тосол, двигатель перегрелся. На нем сейчас можно жарить яичницу, но никак не ехать вперед. И пока мы думаем, что же нам делать дальше, Максим расскажет о том, что происходит на спецучастке. Другой этап прошел между Санта-Роза де Ла Пампа и Сан-Рафаэлом. Сонце, спека та дорога. Дакар продовжує перевіряти гонщиків на міцність. Французький пілот Давід Касто вночі майже не спав. Через укус комахи його знобило, а на ранок розпухло око. Вдруге, за два дні у небо піднявся стовп диму. Згоріла багі аргентинського гонщика Хосе Антоніо Бланджіо. Пілот так і не зрозумів, як це сталося. Я справді не знаю, як це сталося. Мотор просто взяв і загорівся. Проте були і ті, до кого фортуна виявилася прихильнішою. Насер Алятє завершив перший етап на боксирі. І був змушений починати день на 35-й позиції і обганяти повільніших суперників. Та це не завадило йому стати найшвидше на другому етапі. Краще за інших подолавши ділянку у дюнах пустелі Ніуїль. Тим часом лідером гонки став Стефан Петерансель. Його міні кантрімен був найшвидшим на першому відрізку етапа, але в дюнах коротший шлях знайшов Алятія. Після двох етапів Петерансель лідер. Далі Гордон і Головчик на шостій позиції АЛЕТія. У класі мотоциклів у лідери вийшов Марк Кома на другій позиції Лопес Контардо, депре піднявся на третю сходинку. Про стан справ нашої команди розкаже Андрій Цаплієнко. Украинец Вадим Мистерчук спокоен. Машина отлично подготовлена. Я надеюсь, ничего не сделали с машиной, потому что после первого спецучастка ничего с машиной не было. Поэтому я надеюсь, что ребята ничего не делали. Поменяли только колеса, поставили новые и, и залили топливо. В принципе, то, что и нужно было сделать. Любимая девушка пилота начинает день с макияжа. Если бы у автомобиля не было зеркал заднего вида, как бы ты на Дакаре красилась? Куда бы ты смотрелась? За это будет... Ой, наверное, я доставала бы из косметички что-то. Мы будем ждать гонщика на финише. У Вадима может не остаться в баке топлива после тяжелого спецучастка. Вадиму и Лорану может не хватить бензина, и мы подвезем эти канистры на финиш, чтобы экипаж мог добраться до бивуака. Вадим Нестерчук неплохо начал этот жаркий день. За несколько километров от финиша он был 26-м. Пресс-кар торопился встретить пилота. Но жара остановила нас. За бортом плюс 42. Двигатель едва не загорелся. Пока машина остывала, менеджер команды успокаивал нервы сухим пайком. Ну, делать ничего не остается. Война войной, а обед по расписанию. Мы прибыли на место за несколько минут до финиша Нестерчука. Машину безуспешно пытались остановить камни. Вот камень. Ну вот если по защите посмотреть на защите царапина. Вот это там где мы торчали на камне. Защита двигателя едва выдержала удар об огромный валун. Стальной крепеж срезала как ножом. Срезала как гильотиной. Один привезли, а второй потеряли. Но машину заставили остановиться не камни, а высокая температура. Вскипело топливо. Украинец потерял время, пока машина остывала. Жарко раз, это, это важно. Бензин кипит, это два, это не дизель. И мы залили мало топлива для того, чтобы машина была легче, чтобы ехать в дюнах. А из-за того, что мало топлива, его болтает, оно превращается в пар. Он финишировал 45-м. Зато украинский автомобиль техподдержки занял третье место среди нарушителей скоростного режима на трассе. Вместо приза штраф тысячи евро. На такие гроши в нас можно ехать без правшей пьяным. И с Команда балагурит, но с привкусом горечи. Дакар становится слишком жестким. Борьба за место на подиуме бескомпромиссной. Результат ее непредсказуем.